Нахід обласного наркологічного диспансеру журналістами нашої програми записано вже більше десятки реальних історій тутешніх пацієнтів, ако-та наркозалежних людей, здебільшого з солідним стажем. Щоразу розмовляючи з ними, відчуваєш шок, адже до таких речей звикнути неможливо в принципі. Сірежем'я зовут. Возраст 35 років, п'ять літвородкирова. Почалося заболівання зв'язку з тим, що прийшов я з армією. В принципі, роботи тоді не було ні, толком ні такої. от безделия, как взрослые, ну, начали вот купить. Пили, пили, допился я, до Чуть ли не белые горячки. Пришлось обращаться к Татьяне Анатольевне. Ну, вылечился я. Полечился, прокапался. Все вроде нормально. Попробовал закодироваться. Прошло время там некоторое определенное, там месяц, два, три. Кодировка это и дать, мне те кодировали, кто надо. Ну, соблазнили обратно выпить. Ну, а у меня не получается, допустим, день пить, а на следующий день не пить. Мне если пить, то уже пить уже полностью там месяц, неделю, два месяца. Потом одно время познакомился с девочкой, ну, и лет пять я не употреблял не потреблял, родился ребенок, у меня женились, дом свой, гараж, машину, все купил. Вот с этим положением сейчас на данный момент получилось так, что работы нету. Зимой, я живу в частном секторе, зимой тоже практически работы нету. Машины позанимался, позанимался. Тоже соблазн от безделия. Начал обратно пить. Пил, пил, Потом уже дошел дело до развода, ну, решил себе уже хватит сказать, ну, сказал себе хватит, обратился сюда, говорю, пришел сам, говорю, так и так хочу прокапаться, постановиться, что-то искать, потеряя семью, ну, нет. задумался и сам по себе решил. То бишь, когда человек сам не захочет, то тяжело остановить его. Это я уже на себе убедился. Вот вся история. Скажите, а в физическом плане, вот какие симптомы были такие, вот, которые уже вы понимали, что это уже болезнь серьезная? Ну, поначалу были эпилепсионные припадки на почве алкоголизма. Потом было у меня случай, что крысы бегали по квартире, хотя их там не было. Ну, такие вот были планы. Ну, так. Галлюцинации. Галлюцинации, да, были. Без сонницы, это кошмары. То бишь ты спишь, но ты одновременно не спишь. Очень страшно, если сняться. Сколько вашему ребенку и как его здоровье? Ну, ребенку моему 7 лет, здоровье у него хорошо. Она уже первый разряд по спортивной гимнастике занимает. Ну, mm. вот так. То есть ваша цель – это вернуться в строй, вернуться к семье? Да, моя цель, да. Вернуться в семью, вернуться в строй, воспитать ребенка. И на будущем, может, еще одного ребенка. В плане алкоголизма ситуация, как на мое мнение, и как по статистике, ухудшается. Или это связано с кризисной ситуацией, или для наших пациентов в любом случае всегда будет причина, почему они пьют. Это, как говорят анекдоты, хлеб подорожал, да, и папа будет меньше пить, да, сынок будет меньше есть. Но ситуация в том, что у нас, наверное, в недостаточном объеме проводится профилактическая работа. То есть пациенты поступают запущенные, ослабленные. У нас или это менталитет, или просто непонимание проблемы, вот когда спрашиваешь даже родственников, которые привозят пациента они говорят, как он у вас пьет, как все. Его привозят уже с алкогольным психозом, но тем не менее мама сидит и говорит, как все. К сожалению, привозят с районов, часто с запущенным. Это, видно, связано с транспортом, с отсутствием медицины в достаточном объеме в районах. Вы знаете, что сейчас у нас была реорганизация, да, и все посокращали массу различных вот этих ФАПов и других медицинских учреждений. Поэтому привозят, как правило, запущенных, ослабленных, недообследованных и в тяжелом состоянии, то есть в развернутых психозах, с различными осложнениями со стороны соматики со стороны нервной системы. Есть проблема в том, что поступают молодые ребята. То есть раньше такого не было, чтобы в 20-22 года уже поступали с алкогольным психозом. Сейчас у них психоза развивается достаточно быстро и, ну, как по моему наблюдению, рано начинают злоупотреблять алкоголем и начинают с пива которые ошибочно считают слабоалкогольным напитком. Но пиво считается очень злокачественным алкогольным напитком. Алкоголизм развивается быстро и быстро. Допустим, если раньше 3-5 лет пили, допустим, мужчины для того, чтобы развился алкоголизм, то сейчас буквально за год-два уже поступают себя, сюда уже поступают с физической зависимостью. Потому что, как правило, на первом этапе алкоголизма, когда есть психическая зависимость, как правило, никто сюда еще не поступает, а поступает тогда, когда они говорят, у меня похмелье. Да? То есть ему уже человеку физически плохо. Вот. И поступают молодые ребята уже с таким выраженным абстинентным синдромом, то есть с похмельным синдромом. Как давно началась болезни, что, собственно, было таким толчком. Толчком потери матери. Мать умерла. И вот это еще с 18 лет, сейчас мне 31 год. Вот с 18 лет постепенно-постепенно, сейчас уже крайний случай постоянно на пиве. Только на пиве. Только пиво. И так. вот пиво вот привело меня в заведение. А как много вы пили? Вот динамика увеличения. Это очень много. 6, 10, 12 литров. Больше даже. До потери сознания вообще. Чтобы не думать ни, ни о чем ни никак. То есть, подождите, я правильно поняла, в день по 10-12 литров? Да. Выпиваешь, ложишься, спишь, просыпаешься и дальше. Как реагировали ваши окружающие? Отец нас бросил. А вот бабушка с дедушкой остались, но уже все отказались а -а -а. от меня. а с кем же вы живете? Нет, у меня своя квартира, у меня двое детей маленьких. А -а -а. Вот, забрали у меня детей и сказали, что все больше мне нужна. Сейчас деткам сколько? Пять с половиной, два с половиной. Хочу долечиться. И, кстати, можно ну, по поводу врача скажу, Чубаря Владимира Павловича. Спасибо ему большое, потому, потому как денег сейчас оплачивать это все. Лечения у меня нет. Он мне помогает, чем может, как может только. Буду заниматься детьми. Я думаю, выходить на работу в любом случае надо, чтобы не было свободного времени заниматься вот этой ерундой. Потому что уже идет употребление легких наркотиков, и чем дальше, тем страшнее. В смысле, пиво плюс наркотики или как? Ну, марихуана такое. Но. И что, марихуану вот так просто купить у нас? Это у нас при желании все можно найти, наверное. А в плане финансов, это же все было дорого, даже пиво 12 литров в день. Вот и на это и уходили детские деньги. А мужа, мужа у вас? Мужа я потеряла, мы развелись. Да я всех потеряла из-за этого. Вот что вы сказали тем, кто вот пиво сидит летом пьет и думает, что это безобидно? Да не, лучше в парк сходить, соку попить. Пиво это очень, это хуже всего. Это кажется, что оно не затягивает, что нормально пивасика выпил там себе бокальчик холодненького и все почком мне. Все очень плохо. Пиво опасно тем, что оно содержит не только алкоголь. И Алкоголь оно содержит в достаточно больших количествах. Тем более что, учитываем то, что пиво не пьется по пол-литра. Да, как правило, берут ну, даже сейчас начнется сезон шашлыков, берут бутылками, ящиками, упаковками берут. То есть пьется как минимум по 2-3 по литра. То есть алкоголь, соответственно, увеличится количество употребляемого алкоголя в пиве. Кроме того, в пиве содержатся токсические вещества, которые являются последствиями тем, что пиво производится путем брожения. В пиве содержатся тяжелые металлы, которые необходимы для стабилизации красивой пивной пены. То есть они тоже как бы в допустимых пределах они содержатся в одной бутылке, но так как пьется по несколько бутылок, как правило, потому что не считается, что это алкогольный напиток, то, соответственно, увеличится количество поступаемых тяжелых металлов. Они все обладают канцерогенным, выраженным канцерогенным действием. Кроме того, пиво употребляется, опять же говорю, в больших количествах. То есть поступает большой объем жидкости в организм, это отрицательно действует на сердечно-сосудистую систему, на сосудистый тонус, то есть так называемое капроновое сердце. То есть это приводит к тому, что развивается сердечная недостаточность, гипертонические болезни, масса других осложнений. Это огромные проблемы со стороны почек, потому что вымывается ну, через почки же проходит, да, все это дело вымывается масса веществ полезных для организма. То есть пиво тоже, конечно, в этом плане очень опасно. На жаль, алкоголь сутево вплывает на клетины мозгу, а також на статеву функцию. В пиве содержатся вещества растительные, которые похожи на женские половые гормоны. Поэтому у мужчин, которые злоупотребляют пиво, меняется даже фигура по женскому фенотипу. Да, большой животик, грудь так называемая растет, таз меняется. И, соответственно, это влияет на половую сферу. То есть вначале это ну, проблемы, так сказать, с потенцией, это потом приводит до импотенции, ну и вообще уже нет желания заниматься сексом, и, конечно, это сказывается на детородной функции. У женщин тоже с этим проблема, потому что это тоже влияет на фертильность. Кроме того, женщина, допустим, которая злоупотребляет пивом и кормит при этом грудью, у ребенка могут быть судорожные припадки по типу эпилепсии. В пиве содержится вещество, которое по своему действию похоже на трупный яд. И поэтому... У при пивном алкоголизме очень быстро развивается психологическая зависимость, причем пациенты, которые злоупотребляют пивом, они жестокие, агрессивные, склонны к таким вот агрессивным поступкам, поэтому очень часто такие вот застолья, те же шашлыки, да, вдруг заканчиваются какими-то вот такими абсолютно немотивированными поступками, вот агрессиями, убийствами, изнасилованиями, то есть… Такие. То есть очень быстро развивается психологическая зависимость и ну, деградация. И, к сожалению, так как все-таки целевая группа злоупотребляющих пивом ⁇ это молодые люди, то есть когда психика еще нестабильная, то это очень быстро вот вот приводит к таким последствиям. Філософія здорового образу життя ця тема справді є невичерпною. і звісно, лише теорією тут не обійдешся. Важливо чути реальні історії людей, які всупереч віку та стереотипам розуміються на ефективних технологіях оздоровлення. Знайомтесь Валерій Дементьєвич Цимбал, 70 років. Тему здорового суспільства вважає пріоритетною для всіх нас. Медицина Бывает разное. 200 лет назад была такая вот медицина, которая только на таблетках. Там или 300 лет назад, или 100 лет назад не было такого, вот чтобы так что-то там заболел, вот тебе таблеточка. Заболел, вот тебе таблеточка. Температура, таблеточка это. Такого не было. Наверняка потому, что люди были крепче. Вспоминаю свое детство. Все мы мальчишки. Я учился недалеко, шестая школа. Каждый день утренняя гимнастика дома и в школе каждый занимающийся почти каждый из, из ребят из девочек старались где-то посещать какие-то спортивные секции спортивные э, какие-то кружки которые давали им возможность э, быть крепче в итоге появлялось какой-то у детей стимул, какие-то успехи в соревновательном образе жизни. В наше время вот сейчас все поменялось, потому что жизнь наша стала несколько другой. Мы перешли на рельсы каких-то экономических изменений, и многое стало для детей, особенно в сельских местах, недостижимо. Поэтому дети были крепче, вырастали более здоровые мальчики, девочки, было более крепкое, крепкое поколение у них рождалось. И в итоге это наводило на мысль о том, что та программа и школьная, и в вузах, были правильные в отношении здоровья. Вспоминайте, два-три раза в неделю в школах физкультура. Сейчас, наверное, и одного раза нету. А может быть там какой-то слабенький. Вспоминайте, как поощрялись тогда вот спортсмены или физкультурники. Это все было крепкие люди. Конечно же, были и больные, были и хиленькие люди, но они как-то подтягивались до уровня своих сверстников. Что мы видим сейчас? Детки с очень слабеньким мышечным аппаратом. Дети постоянно ведут сидячий образ жизни или лежачий образ жизни. Телевизоры, компьютеры, всевозможные посидения по всем часов деткам в школе сидеть, быть в движении. как мы бегали по школам в перерывах. Детям нужно движение и тогда они хорошо развиваются. Я знаю, что вы как бы, ну, тоже не случайно совсем человек в этой теме, вы владеете многими технологиями вот, улучшения здоровья. Давайте немножко вот конкретнее об этом. На чем здесь зиждется здоровье? На трех китах. Генетика, наследственность, образ жизни и образ мысли. Каким образом э, генетика это никуда не денется, то что мы получили от родителей, с этим нужно соглашаться и каким-то образом препятствовать э, возникновению каких-то наследственных заболеваний. Второе, образ жизни, движение, больше радости, больше уверенности в себе, больше э, каких-то положительных эмоций, это будет образ жизни. Образ мысли, то, о чем мы думаем, то мы и получаем в итоге. То есть, э, ну, позитив, получение хороших эмоций. Это, я помню, мы всегда ходили в кино, всегда ходили на концерты, всегда ходили в театры. Сейчас это наблюдается уже... Сейчас у нас, конечно, после 20 лет нашей независимости, уже трошки прошло больше. Но раньше народ думал, как выжить, каким образом э, накормить семью. Потихонечку-потихонечку возвращается э, обливание на крещение многие стараются нырнуть в воду крещенскую, а это уже пошла ближе нам религия, которая проповедует нам это здоровье. Много зависит от нас, что народ наш сейчас и делает. На более высокий уровень поднялась наша патриотичность. Это заметно везде. Люди помогают, друг другу, помогают бойцам, воюющим за нашу независимость. Что в это время люди должны предпринимать для того, чтобы не падали духом? Набраться терпения, набраться силы и понимания того, что все равно это скоро когда-то кончится. Ведь такие же неврадицы в нашей стране были много лет, если взять нашу историю. Со времен Хмельницкого, со времен вот этих всех татар, со времен более ближнего периода, всегда были тяжести в нашей стране. И как-то же народ их преодолевал. Последние войны, гражданской, Отечественная войны, как-то народ из них выходил, и получалось потом все хорошо. И это время пройдет. Каждому человеку воздается по его действиям, по его поступкам, по его мыслям. Если человек в себе уверен, если он к себе требовательный, если он занимается теми видами оздоровления, о которых мы говорили, и, э, то и будет обязательно успех. Если человек э, безвольный, если выслушал какие-то советы, какие -то, не обратил внимания вовремя на какие-то небольшие проблемы со здоровьем, они со временем перейдут более сложные вещи. Не проконсультируются у врачей, не проконсультируются у специалиста, который понимает в этих проблемах. Будет ухудшение. А значит, человек к себе был недостаточно требовательный. А значит, у него все впереди, если он станет на путь оздоровления. Американські вчені прогнозують, що у 21-му сторіччі процес старіння організму людини вдасться суттєво загальмувати за рахунок разумного харчування, фізичних навантажень та профілактичної медицини. Саме ці секрети ефективного лікування та життя без хвороб розкриває програма Наше здоров'я. Контролювати своє тіло, емоції, енергію все це абсолютно реально. Треба лише увійти в резонанс з хвилою удосконалення здоров'я щонеділі. Продовжуємо розмову з фахівцями Кіровоградського обласного наркологічного диспансеру. Наркозалежність. Іноді вона починається з пігулок екстазі. який вживает певная частица молоді. и через этот факт, звичайно бьют на сполох. Сейчас действительно есть тенденция, да, мы знаем ночные клубы, молодежь активно зависает там на протяжении всей ночи, и, как правило, в этих ночных клубах употребляет стимулятор, то есть психомоторные стимуляторы, которые оказывают стимулирующее действие на психическую деятельность человека. Это так называемые эксази-амфетамины они распространены среди так называемой золотой молодежи, потому что стоят достаточно долго, и они очень опасны. В том плане, что обладают большим наркогенным потенциалом, очень быстро вызывают зависимость и имеют массу негативных последствий для здоровья. Есть даже такие случаи, что практически, можно сказать, как сгорает головной мозг, потому что температура может повыситься до 40-42 градусов. Есть случаи острой сердечной недостаточности, остановки дыхания от передозировки. После этого как правило, потому что это стимуляторы, да, человек в активности, после этого, как правило, когда прекращается действие наркотиков, наступает жучайшая депрессия, бессонница, тревога, раздражительность, чувство страха. То есть вот это те последствия, скажем так, для сомнительные какие-то вот такие вот ночи в усилительных клубах. Все эти препараты, вот эти, которые в клубные препараты, они все относятся к наркотическим, и в аптеках не, не продаются они. Значит, э, есть варианты психостимуляторов кустарного производства. Это те, которые используются при внутривенном введении. Делаются из препаратов, которые, к сожалению, продаются в аптеке. На основе марганца, там, других каких-то препаратов. Они, конечно, на порядок дешевле. Это, как правило, те э, пациенты, которые поступают потом к нам на лечение в наркодиспансерах всегда родителям следует обращать на поведение ребенка на его неадекватное возбуждение, неадекватную веселость, на расширенные зрачки, на повышенную двигательную активность, на психомоторное возбуждение и потом резкий перепад настроения. То есть когда наркотик перестает оказывать стимулирующее действие, наступает депрессия. Поэтому надо смотреть, обращать внимание, когда у ребенка такие резкие перепады настроения, потому что ну, физически тяжело в течение всей ночи в клубе тусоваться, да, находиться в постоянном возбуждении. То есть обязательно надо обращать на это внимание. В современной медицине есть интересный с нашей точки зрения термин ⁇ аптечная наркомания ⁇ Про что сама тут идея? Что касается, опять же, молодых людей, большая проблема сейчас это так называемая аптечная наркомания. То есть прида... в аптеках без рецептов продаются препараты, которые содержат наркотические вещества. И их бесконтрольно продают фармацевты-аптекари. То есть сама лично видела, когда тут же мальчик со специфической внешностью, потому что опийные наркоманы имеют специфическую, специфическую внешность, они покупают таблетки, тут же они запивают. Вот, поэтому надо обращать внимание на… То есть эти таблетки, они содержат кадеин, например. В определенных дозах терапевтических они оказывают противокашлевое действие. Но, конечно же, эти э, пациенты, которые имеют наркотическую зависимость, они употребляют не в терапевтических дозах, то есть по 10-20 по таблеток за раз. Поэтому, опять же, родителям надо обращать внимание на таблетки, у которых есть дома. Вдруг почему-то ребенок просит, мама, купи мне таблетки, у меня кашель. И именно он хочет таблетки, которые содержат наркотические препараты. То есть тоже надо на это обращать внимание откуда у ребенка появляются таблетки, причем пустые конвалюты, то есть видно, что он бесконтрольно принимает, и обращаем внимание на поведение. За год, будем говорить, 200 человек мы взяли дополнительно на учет против прошлого года, э, зависимые также и наркозависимые. Ситуация улучшилась у нас по сравнению с тем, что работает проект э, «Заместна терапия», вот, и уже более доверительно. Пошли пациенты, даже, будем говорить, 30 человек у нас сейчас в ожидании. То есть мы не можем больше развернуть сайт, потому что для того, чтобы его развернуть, нужно, чтобы были медикаменты, которые выделяет фонд для развития сайта. Вот. Будем говорить, дополнительно выделяем штаты для ЗПТ. И будем говорить, результаты... Есть много положительных моментов. Люди идут на работу, которые работают на ЗПТ. Заместна терапия, которая получает у нас метадон. Меньше людей, которые попадают в следственный изолятор, которые проводят в правонарушения. Уменьшается количество принятых доз. Люди значит, приходят, получают терапию. и и работают. Много, будем говорить, 80 человек стали заниматься домашней работой, некоторые устроились на общественную работу, то есть зарабатывают 8 человек, создали семью. Значит, две мамы сейчас беременные, рожают детей, то есть ну, живут, живут полноценную жизнь. Ситуация с наркозависимым, она уже улучшается. Ситуация с Алкоголь зависимый, ну, пока остается на прежнем уровне, хотя количество да, само, э, психозов э, несколько уменьшилось впервые э, с поставленным диагнозом. 66 у нас в прошлом году было больше, более 70. Это более менее радует. Почему? Потому что э, ранее люди начинают обращаться осознают свои проблемы, так сказать, у нас работают психологи, и, будем говорить, есть позитивные моменты. Ну, а, в общем-то, хотим сказать так, чем раньше к нам люди приходят, то есть с, с уже созревшим пониманием о том, что у них есть беда, то есть есть зависимая ситуация, тогда это самое, тогда люди приходит сюда, получает адекватную терапию, консультацию и реабилитацию.